Всем большой привет! Вы на кинофестивале замечательных фильмов «Полночное зянье». С большим удовольствием говорю это на белорусском языке. И сегодня мы будем обсуждать замечательный фильм, который вроде как про баскетбол, но гораздо больше, чем просто про баскетбол. Он называется «Raise the Bar» или «Уздыми планку» на мове. Меня зовут Егор Колесник. Я очень кратко скажу, что я журналист и в 2019 году снял несколько похожих фильмов с режиссером, которого мы будем сегодня обсуждать. Он о сексизме в белорусском футболе. А фильм «Raise the Bar», он тоже про это, но только про баскетбол и про Исландию. Хотя, конечно, это мультикультурная и мировая история. Гвудьон Рагнарсон, режиссер этого фильма, я думаю, что он кратенько расскажет тоже по себе. И повторюсь, легендарная Екатерина Снытина, которая сегодня будет нам давать свой какой-то эмоциональный фидбэк о том, как складывалась ее юношеская карьера, и, может быть, какие-то моменты она замечает у нас сейчас. Джонни, привет! Фильм замечательный, мы в восторге, мы посмотрели его. Важная тема, как вообще появилась такая идея снимать его, и как вы узнали сами про эту команду? Yeah, so in 2015, when I moved to Iceland from California, I was introduced to Brynjar first through a mutual friend, and the moment I met Brynjar, I thought he was a very interesting character, very interesting person, very honest, and also very like, yeah, I took a liking to him, and I learned a little bit about him and his background, which I thought was fascinating. And then I learned that he was coaching his daughter and her friends, and that I found was really fascinating. So I asked if I could come to a practice, and he said, of course, and I came, and I saw the team play at the practice. They were then 7 and 8 years old, and I just watched, pretty shocked. It was very inspiring, the intensity and so forth. And I asked him if I could come again with a camera, and he said, yes, of course, and I came and started filming. And I filmed a few practices, and then I went to film school. And in film school, there was a short documentary course I did, and I decided to do a short documentary about the team. And
Then I sent that short documentary to a producer in Iceland with the company Sagafilm, and that way we started to make the full-length feature. Long story short. Джонни, погрузите нас, пожалуйста, в контекст в целом Исландии, потому что, например, Беларусь, где мы сейчас и посмотрели, показываем этот фильм, вот этот контекст сексизма, дискриминации на фоне сексизма, тем более в спорте и за пределами спортивных площадок, это довольно актуальная тема для нас. В Исландии тоже есть эта проблема, потому что в вашем фильме проявляется это и со стороны каких-то бюрократических органов, со стороны, может быть, не всегда понимающих ситуацию родителей. А как в Исландии обстоят дела вот с такими моментами? So in Iceland, I tried to show it as best I could in the film. They were definitely facing challenges and criticism from every direction, all the time. Nobody who liked what they were doing said anything officially, or you know what I'm saying, like nobody would speak up and talk about the positive aspects of the training while we were doing it, though it's happening more now since there's a little time since the movie was shown here. But I definitely think that whatever you see in Belarus is the same as going on in Iceland, except here it's a much smaller country, much more personal. And yeah, they were always considered the bad guys everywhere they went. So they went to a tournament, and because of Brynjar's coaching methods, they were just considered the evil team, you know, even though they, you know, had maybe, I don't know, I can't speak for the other teams, but they had a very pure motive. They had their motive was to you know, be better, get better competition, and so forth. So I think people understand it more now than they did a year and a half ago, but definitely criticism from everyone all the time. So it was a steep walk up the mountain for them. Нас очень впечатлила персона главного тренера этой девичьей команды. Это довольно такой харизматичный человек со своими интересными тоже жизненными слабостями и нюансами. Расскажите, вы как режиссер, как отнеслись и относитесь к вашему герою фильма? As the director of the movie, Brynjar is almost too good to be true when you think about storytelling, because he comes in with a very pure set of values. He has a course of action. He has a detailed plan of how he wants to get to his end goal, and he talks about it a lot. So for me, as a filmmaker, an editor, an author of the film, he is the character that drives the film forward, and the little growth, the girls, that like the little growth pillars that the girl are always facing and overcoming, is just the perfect dynamic between this male dominant, very so overqualified and controversial coach coaching these little girls with their ponytails and innocent eyes, watching them become warrior like Valkyries. As I said, many directors could have made this film, but I was the only one that decided to give 5 years of my life following this, because I knew it was going to be a worldwide story. And Brynjar definitely has a huge part in you know, being that rock that kind of drives the ship forward. But also, like, you know, people are jumping from the ship every now and then, just saying, I'm not gonna take part, and that's okay. But if you ask me as a person, how do I like Brynjar? I mean, he is one of the most honest, hardworking, and kind and funny guy I know. So when he's on the basketball course, he is a different character than what he is in real life. He is, and also he is very, very skilled
and precise in what he does as a coach. Я думаю, что тоже зрители этого фильма согласятся, что такая двоякая персона. Екатерина, мы с вами тоже обсуждали, насколько вам было комфортно смотреть, когда, с одной стороны, он очень эмпатичен и сопереживает вот этим девчонкам и хочет, правда, научить их каким-то хорошим вещам в жизни, при этом сражается с системой, которая вокруг него, и родителями, и спортивными управленцами, но при этом он не очень нежен, скажем так. То есть вот эти вот, когда отец предъявлял, когда отец не хотел, чтобы с его дочкой разговаривали так грубо, как этот тренер. Как вы, как девушка и как профессиональная спортсменка, смотрели на эту ситуацию в фильме? Вообще нормально, потому что я сама выросла с тренером, который на нас орал. Просто орал. Там, конечно, была какая-то информация в том, что именно он нам орал, но посмотрев этот фильм сегодня, я поняла, что это, я считаю, что девчонкам, которые поработали с этим тренером в этом возрасте, то есть это был крик, это были громкие звуки, это были где-то плохие слова и так далее, но это было, то есть человек знал, что он делает, зачем он это делает. И одновременно с этим он внедрял в них именно то, что вы должны с этим бороться внутри себя, вы должны знать, как на такие вещи реагировать. И он, вот даже я, грубо говоря, я увидела, что 11-летние девочки, он их учит дышать при стрессе. Я научилась дышать при стрессе 3 года назад. В 34 года я научилась дышать при стрессе, и благодаря только тому, что я там что-то где-то обучалась, что-то смотрела, и вот сама это для себя искала. Это гениально, что тренер дает им это уже в таком возрасте. Но ему не было бы чему их учить, если бы он от них столько не требовал. Вот это самое главное. Люди забывают, что когда тебя что-то требуют, ты не можешь этого выполнить, тебе нужен как раз такой человек, который тебя может к этому подталкивать, тянуть где надо. И да, иногда надо использовать и высокий тон, и грубые слова, и так далее, потому что, ну, давайте будем честными, это работает. Вот, поэтому как бы я это сама с этим сталкивалась с детства, и теперь я понимаю, что, в принципе, я хочу как можно быстрее добраться до своих племянников, чтобы вот тоже каким-то таким штукам, потому что мне всегда казалось, что еще рано, наверное, вот то, что я знаю, рано моим племянникам рассказывать. А я теперь понимаю, что это я делаю ошибку. Они это выдержат, они могут познавать новую информацию, но нужен человек, которым ее вот будет преподавать, преподносить, вот как это тренер этим девочкам. Потому что очень много моментов в этом фильме сегодня было, что я думала, блин, а не рано? А потом я понимаю, что это мое видение. А если дети сначала, то есть они ступень за ступенью растут, то все, что он там дает, это только во благо. И ну, для меня уже становится неважным, каким тоном это преподносится. Я сейчас продолжу вашу мысль. Я просто хочу сказать, что есть знаменитое видео, когда Леброн Джеймс, великий баскетболист, начинает просто в четвертой четверти на скамейке запасных медитировать и глубоко дышать. Так что это супер нормально для баскетбола, класс. Джонни, я хочу вас спросить одну важную мысль, и большое вам спасибо, что вы это показали в своем фильме, потому что он идет 1:10, но даже в такой небольшой для фильма промежуток времени я просто видел, как эти девчонки растут от минуты к минуте. Они даже говорят не как 10-летние девочки. То есть у них рождаются в концу фильма такие мысли, которым позавидует даже взрослый человек. Как вы наблюдали за этим со стороны и ваше какое-то такое человеческое отношение вот к этому спортивному взрослению, которое произошло у них через баскетбол? It was such a long time with them, so I really got to see, of course, from age 7 to 12, you grow up a lot, but I've known kids at that ages in my life before, but never have I, you know, been so lucky to be in presence of young people of that age with the philosophic mindset and the critical, you know, the critical thinking that they had. They really wanted, they were very, you know, curious about the world. And, you know, when you talk about kids, they have this natural and beautiful sense of right in the world,
They're unpolluted by politics and money and power, and they kind of see the world from this beautiful, yeah, beautiful, honest, and sincere way. So watching how they became more critical and more critical thinking, and also like becoming more aware of who they are as persons. And in some instances, I saw girls, you know, realize that basketball wasn't for them. And Brynjar was always really happy when that happened, because girls would just feel like, I don't want to be good at basketball. And I realized that here. And that way, you know, for Brynjar, that as he told me once, that's one of the best thing that can happen when you find it in your heart that you don't want to do something. But some of them felt like, I really want this. And so, but at that age, it's kind of strange, because we don't pressure kids to make any decisions at that age. But it was always very clear from the start with Brynjar, even when they were, you know, 8 and 9, that he was saying, just realize that you're not going to spend all of your life playing basketball. You're going to quit one day. And what are you going to do then? And I remember very vividly, like at age maybe 9, 10, 11, they were all sitting together after practice and discussing what kind of company they would want to start. And to me, that's mind-blowing. Like to me, like I started about, you know, forming companies when I was 28. And I didn't do it until I was 30. Do you know what I'm saying? Like, and they are very young, discussing, you know, I want to build a company that helps people in this. And they're also pure. And I get to witness that firsthand. I wish I had a camera when they did it. But it's not the essence of the story. The essence of the story is that they realize they have a voice. And they can take space in this world. And they can say what's on their mind, especially when they're being kicked by middle-aged, overweight men in suits. I mean, it's the purest form of some kind of, like this, you know, what do you call it? This gender equality eruption that's, you know, because Iceland is supposed to be the best in the world when it comes to equality, But the girls and also Brynjar noticed that they're not getting the same opportunities. So, and I got to witness them go through these critical 5 years of their lives. And I can't explain to you what it was like. I mean, it beyond changed my life to go through it. And I have 17 younger sisters because of it today. So. Great. And I'm so honored to be a part of your festival with this important film. And I would just like to extend my deepest gratitude to you guys. Катя, я хочу вас спросить напоследок. Вот мне показалось сначала, в начале фильма, что это фильм про баскетбол. Круто. Чуть позже мне показалось, что это фильм о сексизме, гендерной дискриминации, когда девочкам не разрешают играть с мальчиками, причем смысл такой, что как бы мальчиков бы не обидеть, потому что не факт, что они выиграют. Потом мне показалось, что этот фильм против такой, ну не то чтобы борьбы с системой, но когда взрослые дядьки не дают принимать решения, которые хотят эти девочки, это странно. И потом в конце мне вообще показалось, что это фильм о таком моменте, отцов и детей, борьбы поколений, потому что потом уже некоторые родители не принимали то, что это девчонки хотят. Вот этот, нам с вами, мы за кадром обсуждали знаменитый кадр, когда они роняют медали, потом в раздевалку забегает какая-то женщина и говорит, что вы вообще все неправильно делали, даже не пытаясь выслушать этих юных девушек. Какие, может быть, и вы, Катя, смыслы увидели в этом фильме, который мы здесь за сегодня не успели обговорить? А я, наверное, увидела, и у меня так мнение часто не менялось в течение фильма, но для меня этот фильм о том, что там есть такая фраза, она 2 или 3 раза повторяется в фильме, сейчас я вспомню,
мы будем менять мир. Мы что-то там, я не помню, как это точно звучало, но вот что-то в этом роде. И вот для меня этот фильм об этом. И почему они сталкиваются с такой критикой с любой стороны, что тренер, что сами девчонки потом в итоге? Потому что они делают что-то по-другому. Они тем, как они тренировались, тем, как тренер с ними общался, тем действительно, я себя пыталась вспомнить в возрасте 12 лет, и как-то состыковать, о чем я тогда вообще думала, разговаривала со своими девчонками, и что эти девчонки обсуждают в раздевалке, да, как они с друг другом общаются, коммуницируют, как они вообще думают о чем-то большем, чем, как мне кажется, я думала в свои 12, там я, ну, я не знаю, посмотреть фильм вечером, грубо говоря, да, а они там обсуждают, как... Там был такой момент, когда он приводит в пример, когда ваши ровесницы заходят в какой-то магазин одежды, и вот они там тусуются, повторяют друг за другом, и он говорит, что вот вы не такие, вы немножко другие. Да, да, то есть для меня это всегда, вот этот фильм, вот эти, весь сейчас здесь, это было именно про то, что, слушайте, вы всегда будете сталкиваться с критикой, это будет в любые времена, что бы ни происходило, даже Стив Джобс когда-то сталкивался с критиком, что ему говорили, iPad — это вообще какая-то фигня, потому что люди пользуются или телефоном, или компьютером, никому не нужен iPad, и сейчас iPad — это один из самых востребованных вообще девайсов. А он был человеком, который менял мир, и он сталкивался с критикой, и эти девчонки на своем уровне, да, вот они меняют мир, вообще понимание других людей, что они там делают, они сталкиваются с огромной критикой. И вот для меня это то, что именно вот то, что красная нить по этому фильму, внутри этого фильма, для меня это то, что когда ты хочешь изменить мир, когда ты что-то делаешь по-другому, ты в любом случае столкнешься с критикой. Последний вопрос я вам задам, попробуйте лаконично. Мы, не сговариваясь, выписали себе, видимо, друг другу фразы. И я очень воодушевлен фразой этого тренера, что когда он говорит маленькой девочке, которая нервничает, волнуется, игра — это инструмент, который позволит подготовиться ко взрослой жизни. Вам, как Екатерине Сныцыной, вы профессиональная баскетболистка, но вы человек, девушка и много всего остального. Насколько баскетбол помог вам именно во взрослой жизни за пределами баскетбольного паркета? Я считаю, то, какая я есть, это на 80% благодаря баскетболу, потому что в течение своей карьеры я проходила через классные моменты и через плохие моменты, и травмы, и операции, и так далее. И то, как я сейчас реагирую на жизненные трудности, ну, грубо говоря, не знаю, погода за окном, протесты, аресты и так далее, это... Потому что мне очень много людей пишут и говорят, что Екатерина, как вы можете все еще оставаться на позитиве, да, и с энергией, еще и делиться этой энергией. А это все потому, что в течение своей баскетбольной карьеры я поняла, что, ну, я не имею права, грубо говоря, вешать нос. Я вычитала классную фразу «fake it until you make it», да, то есть сымитируй, и потом ты к этому придешь. То есть я вот в такое состояние, я в него вот вошла лет 10 назад, и вот я до сих пор в нем нахожусь. То есть, но я в него вошла благодаря баскетболу, потому что у меня были тяжелые моменты в карьере, и мне казалось, боже мой, это вообще, почему так тяжело, так не должно быть. А потом я подумала, буду наслаждаться вот тем, что есть. Я сейчас сижу на скамейке, буду наслаждаться, радоваться, что я на скамейке, что я вообще способна играть, потому что еще, грубо говоря, год назад я не могла бегать, у меня было две операции. И забыла вопрос. Я хотел просто добавить, что... Вспомнил. Это как мне баскетбол помог. Баскетбол помог тем, что, проходя через тяжелые моменты в баскетбольной жизни, я поняла, что их же можно перенести и в мою вообще обычную жизнь. То есть гениальная фраза, которую я прочитала еще, наверное, когда мне было лет 14, но вот начала ей пользоваться лет 10 назад, это я расстраивался, потому что у меня нету ботинок, до того момента, как увидел, что у человека нету ноги, допустим, да. И вот я сама была в очень плохих ситуациях в баскетболе, но я не могу об этом расстраиваться очень долго. И вот такие вот вещи из баскетбола я действительно перенесла в жизнь, и, скажу честно, жизнь стала намного легче. Что можно добавить на такую мотивационную фразу от человека, который был в составе, наверное, главной
спортивной команды Беларуси, женской сборной Беларуси по баскетболу. За те эмоции огромное спасибо и вам, и всем вашим партнеркам по команде. Все, на этом будем заканчивать. Меня зовут Егор Колесник, Екатерина Сныцина. И большое спасибо фестивалю «Полуношенное зянье» за то, что можно пообщаться с прекрасными белорусами, с прекрасными исландцами и посмотреть такие замечательные фильмы, которые заставляют очень неплохо задуматься, как нам хорошо жить эту жизнь дальше. Все, Катя, спасибо, всем зрителям спасибо.